أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Бисмиллахир-рахманир-рахим. После произнесения таджахуда, таавуза, тасмии и сура Аль-Фатиха, Хазур, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, продекламировал аят: «Мухаммад не отец кого-либо из мужей ваших, но он посланник Аллаха и печать пророков, и Аллах о всякой вещи знающий». Хазур говорит, в Пакистане политики и богословы всегда находят какой-то повод для того, чтобы выступить против Ахмадията. Для того, чтобы завоевать репутацию у людей и увлечь их за собой, этот путь является для них самым легким. И их самым главным оружием подстрекательств против нас является вопрос о печати пророков. Когда какая-то политическая партия или религиозная организация начинает терять последователей, они начинают разыгрывать антиахмадийскую карту и обвинять другие политические партии в том, что эти партии хотят, чтобы мусульмане Ахмадии получили равные права с остальными членами мусульманского общества. Они считают это большой несправедливостью. По их мнению, мусульмане Ахмади являются неверными по причине того, что отрицают печать пророчества. И они угрожают, что ни при каких обстоятельствах не позволят этого сделать. Они грозятся пожертвовать своими жизнями ради сохранения статуса печати пророков. В свою очередь, их оппоненты, стоя на парламентской трибуне, утверждают, что они не могли допустить даже мысли о том, чтобы начать разговор о предоставлении равных прав мусульманам Ахмади. Согласно их мнению, мусульмане Ахмади считаются самой низшей кастой общества. Они считают, что у мусульман Ахмади следует лишить даже этих мизерных прав. Одним словом, каждая партия имеет свои интересы.
И при любых обстоятельствах они поднимают вопрос об Ахмадияте ради сохранения своей политической власти над народом, поскольку для них этот путь является самым легким. Затем против мусульман Ахмади начинают выступать как политики, так и простые люди. Недавно в национальном парламенте Пакистана была введена поправка в закон. Правящая партия сделала это в своих собственных интересах. А после этого в пакистанских СМИ поднялся большой шум. Мне не надо рассказывать об этом подробно, поскольку это уже известно всем. Что касается ахмадийской мусульманской общины, то мы никогда не просили внешние силы, чтобы они повлияли на принятие парламентом этой поправки. И мы также никогда не обращались по этому вопросу к правительству Пакистана. Я хочу сказать, что мы не нуждаемся в сертификате парламента о том, что мы являемся мусульманами. Хвала Аллаху, мы называемся мусульманами по той причине, что мы являемся мусульманами. Мусульманами нас сделал Всевышний Аллах и Его посланник, мир ему и благословение Аллаха. Мы свидетельствуем, нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад Его посланник. Мы верим во все столпы ислама, мы верим в священный Коран, и мы верим, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью всех пророков, как об этом изрекается в том аяте, который я продекламировал в начале своей проповеди. Мы полностью убеждены и глубоко понимаем и верим, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков. Обетованный Мессия, мир ему, очень ясно писал об этом во многих местах. Мы считаем отступившим от ислама тех, кто отрицает печать пророков. Такие люди не относятся к мусульманам Ахмади или к другим мусульманам. Обвинение в том, что мы не верим в печать пророков, является подлым и низким. Это же самое обвинение наши противники выносили и во времена обетованного Мессии мир ему. Этому обвинению постоянно подвергался как обетованный Мессия мир ему, так и ахмадийская мусульманская община в целом. Противники всегда выдвигали это обвинение ради своих мирских и политических интересов.
Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в одной из своих проповедей сказал: «Нас обвиняют ложно. Каким образом мы можем отрицать это, если мы изучаем Священный Коран, верим в него и живем по нему?» Священный Коран утверждает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков. В свою очередь, богословы утверждают о том, что Ахмадии, упаси Аллах, не верят в Священный Коран и считают откровение господина Мирзы выше Священного Корана. И сегодня это же обвинение постоянно выдвигается в СМИ. Одним словом, многие арабы, являющиеся мусульманами Ахмади, сообщили о том, что когда они спрашивали мнение богословов относительно этого, те говорили, что Ахмадии не являются мусульманами. Они говорили, что Ахмадии не верят в Священный Коран и обладают другой книгой. И они не верят в то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является последним пророком. Они считают Мирзу Гулама Ахмада последним пророком. Они не совершают хадж. Их хадж иной, они совершают намаз, направляя свое лицо в другую сторону. После долгого изучения Ахмадията новообращенным мусульманам Ахмади-арабам стало ясно, что все это ложь. И именно это и стало причиной принятия ими Ахмадията. Одним словом, эти богословы, несмотря на их ложь, проповедуют за нас. Возможно ли для нас не верить в Священный Коран? И возможно ли для нас не верить в то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков, если сами откровения обетованного Мессии мир ему говорят о том, что Священный Коран является книгой Всевышнего Аллаха. Священный Коран является источником всех благ, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков. Одно из откровений, ниспосланных Хазрату обетованному Мессии мир ему, гласит: «Все блага находятся в Священном Коране». Также он изрек: «Те, кто почитает Священный Коран, обретут почтение на небесах». Он не говорил относиться с почтением к его откровениям. Его откровения являются слугами Священного Корана. Его откровение не обладает каким-то особым статусом. Мы можем обрести из Священного Корана все блага и в любых аспектах. Об этом говорится во многих откровениях обетованного Мессии мир ему. Существует большое количество его писаний, в которых он упоминал о печати пророчества. Существует одно его откровение, в котором был использован термин «печать пророков». Это следующее откровение. «Ниспошли благословение на Мухаммада и его потомство, который является вождем потомства Адама и печатью пророков». Это откровение он получил 3 раза в разное время. Кроме этого, у него есть откровение. Все благословения сосредоточены в сущности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В своей книге «Таджалияту Иляхия» обетованный Мессия мир ему написал: «Если бы я не был членом уммы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не следовал за ним, я бы не удостоился беседы с Богом, даже если бы мои добрые дела достигли высоты гор. Ибо теперь все законодательные пророчества, кроме пророчества Мухаммада, завершены».
Обетованный Мессия, мир ему, подчинен посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Его откровения подчинены священному Корану и являются его толкованием. Если бы мы, упаси Аллах, считали откровение обетованного Мессии, мир ему, выше священного Корана, то в этом случае для чего мы тратим так много денег на распространение священного Корана? Вместо этого мы должны были распространять откровение обетованного Мессии, мир ему. На сегодняшний день наша община перевела священный Коран на 75 языков мира, и этот процесс продолжается. Скоро будут завершены переводы и на другие языки. Переводы избранных аятов священного Корана были переведены на 111 языков. Пусть теперь великие державы и организации, обладающие большими финансовыми возможностями, скажут мне, на сколько языков они перевели священный Коран. Истинный смысл термина «печать пророков» по-настоящему понимает только мусульмане Ахмади. Ахмадийская община на разных языках мира распространяет послание Всевышнего Аллаха о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков. Однако, несмотря на это, нас обвиняют в том, что мы не верим в печать пророчества. Нам дано такое понимание печати пророков, которое не дано тем людям, что притязают на то, что они несут знамя печати пророков. Обетованный Мессия, мир ему, говоря о своей вере в печать пророков, на одном из собраний изрек следующее. Здесь следует помнить и то, что обвинение, которое наши противники выдвигают против меня и моей общины, говоря, что мы не верим в посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, как в печать пророков, является великой ложью. Другие люди не обладают и 100-тысячной частью той веры в посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, как в печать пророков, какой обладаем мы верим в это с полной убежденностью и глубоким пониманием. А они не способны на это. Они не в силах понять тайну, сосредоточенную в понятии печать пророчества посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они слышали лишь несколько баек от своих отцов и праотцов относительно этого понятия. Однако они не знают сути этого понятия и того, что означает печать пророчества. Они не знают, что значит веровать в него. Однако мы убеждены в печать пророчества посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и верим в это с глубокой убежденностью, о чем Всевышний Аллах знает лучше. Всевышний Аллах раскрыл для нас истину печати пророчества таким образом, что мы обретаем особое наслаждение от того знания, которым мы напоены. Никто не может представить себе это особенное наслаждение, кроме тех, кто испил из этого источника. Говоря о сути печати пророчества, обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышний Аллах даровал нам пророка, который является печатью верующих, печатью мистиков, печатью пророков. Точно так же книга, ниспосланная ему, является сборником и печатью всех книг. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является печатью пророков, и на нем завершилась вереница пророчеств.
Но это пророчество не закончилось подобно смерти человека через удушение. Такой конец не заслуживает похвалы. Напротив, окончание пророчества на посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, означает, что на его сущности завершилось совершенство всех пророчеств. То есть все совершенства, которые различными путями были дарованы всем пророкам, начиная с Адама и до Мессии, сына Марии, миром, были соединены в посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Итак, он естественным образом стал печатью пророков. Также и все учения, познание и мудрость, существующие в различных Божьих писаниях, были объединены в Священном Коране. И таким образом Священный Коран стал печатью всех книг. Одним словом, в этом и заключается суть печати пророчества, о котором не знают наши противники. Богословы не дают людям возможности освободиться от их объятий. Поскольку, если все это станет известно людям, эти богословы потеряют свой бизнес. Разъясняя в одном месте значение понятия «печать пророков», обетованный Мессией мир ему изрек, я хочу еще раз сказать о печати пророчества. Основной смысл печати пророчества заключается в том, что все аспекты пророчества, начиная с Адама, мир ему, были завершены на посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это является основным и общим понятием. Вторым его значением является завершение круга совершенствования пророчества на посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это является основным и общим понятием. Вторым его значением является завершение круга совершенствования пророчества на посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Правдой и еще раз правдой является то, что Священный Коран сделал неполноценные вещи полноценными. То есть учение предыдущих пророков не имело такого высокого уровня. Священный Коран довел это учение до совершенства, и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был ниспослан шариат, который и явился завершением пророчества. Посредством учения Священного Корана посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достиг такого совершенства, которого не смог обрести ни один человек. Далее обетованный Мессия мир ему изрек, поэтому ислам был подтвержден следующим аятом Священного Корана. «Сегодня довел я до совершенства для вас религию вашу». Сура Аль-Маида, 4 аят. Словом, это и называется знамением пророчества. Не следует увлекаться их глубоким обсуждением. Их основы являются ясными и блистательными. Все они относятся к доказанным истинам. Верующему следует уверовать в них, но не обязательно их обсуждать. Если какой-либо противник выдвинет обвинения, мы способны ответить на них. Если он не перестанет, мы можем сказать ему, чтобы он сначала доказал ветви своего верования. Словом, родимое пятно посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является одним из его знамений. Уверовать в это является обязательным для каждого мусульманина. Если кто-то и отрицает печать пророчества, то, как я уже говорил, он не является мусульманином. Он выйдет из ислама. Говоря далее о статусе печати пророков и превосходстве ислама над другими религиями, обетованный Мессия мир ему изрек, печать пророчества можно понять в смысле той границы, на которой естественным образом заканчиваются все доводы и познания. Это и называется печатью пророчества. Возражать после этого является делом неверующих людей. В каждом деле есть ясность, и понять ее могут только те, кто имеет совершенные познания и свет проницательности.
То есть он может понять это, если обладает совершенным познанием, совершенным знанием религии, и если ему это даровано свыше от Аллаха. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: с пришествием посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, завершилось ниспослание основ веры и религиозного знания. Обрели свет и другие народы. Ни один другой народ еще не обретал такого блестящего, ясного закона Бога. Разве они не смогли бы повлиять на арабов, если бы обрели такой закон? Поскольку другим народам не была дана совершенная религия, пророки, которые приходили до посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, приходили только к определенному народу. Это является доводом в пользу того, что до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, арабы ничего не знали о Боге и религии. Шариат не оказал влияния на тех арабов, которые имели контакты с представителями других религий, поскольку их шариат не обладал совершенством. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: из среды арабов вышло то солнце, которое засияло над каждым народом и каждым поселением. Гордостью священного Корана является то, что священный Коран одержал победу над всеми религиями мира в вопросах единобожия и пророчества. То есть Всевышний Аллах посредством священного Корана принес такие доводы относительно единобожия и пророчества, которые никто до него не приносил. Далее обетованный Мессия мир ему продолжил: мусульманы должны гордиться такой книгой. Невежественными и неверными являются те люди, которые возражают учению и наставлению ислама. Ислам зародился в среде арабов и распространился до всех уголков мира. До сегодняшнего дня ислам распространяется только благодаря своему истинному учению. Сегодня Ахмадийская мусульманская община всеми своими силами и средствами распространяет единобожие и пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на каждой улице, в каждой деревне и в каждом поселении. Одним словом, мы являемся теми, кто правильно понимает его шариат и понятие печать пророков. Только обетованный Мессия мир ему правильно разъяснил последователям других религий статус посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он также разъяснил, что учения всех предыдущих пророков были подвергнуты изменениям. Посредством таких учений невозможно узнать о том, были ли они правдивыми или нет. Только посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разъяснил истинную суть предыдущих пророков. В этой связи обетованный Мессия мир ему изрек: совершенным учением является то учение, которое совершенным образом воспитывает и заботится обо всех способностях человека, а не то, которое воспитывает только одну его сторону. Обратите внимание на то, чему учит Евангелие, а также обратите внимание на то, в ком и в чем нуждаются человеческие способности. Человеческие силы и их природа являются практической книгой Всевышнего Аллаха. Каким образом словесная книга, называющаяся книгой Всевышнего Аллаха или божественным учением, может противостоять его деятельности? Таким образом, что если бы не пришел посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то возникли бы возражения относительно нравственности, наставления, чудес и святой силы предыдущих пророков. Однако посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел и очистил всех. Поэтому знамения его пророчества сияют ярче, чем солнце, и они ничем не ограничены. Одним словом, выдвигать возражения относительно его пророчества или знамений его пророчества подобно заявлению слепого глупца о том, что он находится в темноте ночи, в то время как солнце поднялось уже на достаточную высоту.
Я еще раз повторяю, если бы не пришел посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то все остальные религии до сих пор пребывали бы в кромешной тьме. Вера была бы разрушена, и земля была бы уничтожена из-за проклятия и наказания Всевышнего Аллаха. Ислам сияет подобно факелу, который выводит других из тьмы. Читайте Тору, и вы поймете, что из нее вам будет трудно узнать о рае и аде. Изучайте Евангелие, и вам станет ясно, что в нем отсутствуют даже признаки единобожия. Теперь скажите, что вы не сомневаетесь в том, что обе эти книги были и есть от Всевышнего Аллаха. Однако какой свет можно обрести от них? Правдивое сияние и истинный свет, который необходим для спасения, присутствует в Священном Коране. Например, возьмите учение о единобожии. Откройте любую суру Священного Корана, и вы увидите, что Священный Коран отрубает корни многобожия, подобно обнаженной сабле. Точно так же вам становится ясным и все аспекты пророчества. Сделать еще что-либо более этого фактически невозможно. В этом и состоит то понимание статуса печати пророчества, которое оставил нам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Нынешние богословы заняты обвинением друг друга в разных вещах. Однако они не имеют смелости показать недостатки в учении других религий и доказать превосходство посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это дело, благодаря воспитанию обетованного Мессии мир ему, делает только Ахмадийская мусульманская община. Однако, несмотря на это, в их глазах мы являемся неверными, в то время как они сами считают себя верующими. Обетованный Мессия мир ему, говоря о сути своего притязания, изрек: «Разве такой злочастный и ложно измышляющий человек, который претендует на пророчество, может верить в священный Коран? И разве тот человек, который верит в священный Коран и твердо убежден в аяте, он посланник Аллаха и печать пророков, может сказать: «Я являюсь посланником и пророком после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха»? Нуждающийся в справедливости должен помнить, что этот смиренный раб Божий никогда не претендовал на пророчество в истинном смысле этих слов. В то время как использование слов в соответствии с их основным словарным значением, без того, чтобы вкладывать в эти слова их истинный смысл, не может служить основанием для обвинения в неверии. Использование какого-то слова в его обычном словарном значении не делает обязательным обвинение в неверии. Но мне тоже не нравится, что в этом есть вероятность заблуждения простых мусульман. Однако в тех беседах с Богом и его обращениях ко мне часто использовались слова пророчества и посланничества. Я, будучи получившим повеление, не могу сказать. Но я снова и снова повторяю, что в этих откровениях слова «мурсал» – посланный, «расул» – посланник и «наби» – пророк, употребленные в отношении меня, не использованы в их основных значениях. И основной факт, о котором я свидетельствую, заключается в том, что наш посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является печатью пророков. И после него никакой новый и никакой старый пророк не придет. А тот, кто сказал: «Воистину, я являюсь пророком и посланником в истинном смысле этого слова после нашего посланника и нашего вождя, измышляя ложь, оставив Коран и повеление сияющего шариата, закона Божьего, является неверным и лжецом». То есть наша вера заключается в том, что тот человек, который претендует на пророчество в истинном значении этого слова, отдаляет себя от подала благословения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. А отделившись от этого чистого источника и желая стать пророком Аллаха, он становится вероотступником и неверующим. Велика вероятность того, что такой человек попытается создать новые свидетельства веры.
Он будет создавать новый способ поклонения и вносить изменения в повеление Бога. Так что нет никакого сомнения в том, что он приходится братом лжецу Мусайлиме, и нет никакого сомнения в том, что он является неверующим. О таком скверном человеке нельзя сказать, что он верит в священный Коран. Одним словом, этот статус может обрести только тот, кто поступает согласно его шариату. Этот статус не будет дарован тому, кто не поступает согласно его шариату. Разъясняя это, обетованный Мессия мир ему изрек: «Мы, мусульмане, мы верим в священный Коран, книгу Всевышнего Аллаха. Мы верим в то, что наш господин Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, является пророком и посланником Всевышнего Аллаха. Мы верим в то, что он принес самую лучшую религию. Мы также верим в то, что он является печатью пророков. Однако после него не будет никакого другого пророка, который не обретет от него процветание. Имам Махди прибыл в соответствии с пророчеством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Всевышний Аллах удостоил также беседы святых людей из этого народа. Они впитали в себя свет пророков, однако по причине этого они не стали истинными пророками, поскольку шариат в виде священного Корана удовлетворил все их нужды. Им было дано понимание этого шариата. Они ничего не убавят и не добавят к этому шариату. Обетованный Мессия мир ему изрек: «Развратным сатаной станет тот, кто убавит или добавит что-либо к этому шариату». Понятие «печать пророков» означает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, превосходит всех посланников в том, что в нем были воплощены все совершенные качества. Мы верим в то, что после него сан пророка может получить только тот, кто будет происходить из его умма и общины и будет полностью подчинен ему. Все изобилие он обрел из казны духовности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он озарен светом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. На этой стадии исчезает всякая отчужденность и удивление. Напротив, это избранный Ахмад, который отразился в другом зеркале. Ни один человек не проявляет ревности, когда его отражение появляется в зеркале, поскольку ревность не проявляется по отношению к своим ученикам и сыновьям. Одним словом, тот, кто обрел процветание по причине растворения в любви к посланнику Аллаху, мир ему и благословение Аллаха, в действительности является отражением самого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Поскольку такой человек обретает степень совершенного растворения в любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Этот святой человек был укутан его покровом и впитал в себя его свет. Это и есть та истина, которая свидетельствует о благословении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Люди видят красоту посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посредством одеяний его подчиненных, которые полностью растворились в любви к нему по причине своей совершенной любви и святости. Вести дебаты по этому поводу является невежеством, поскольку из доводов Всевышнего Аллаха мы узнаем о том, что он не является бесплодным. Тот, кто размышляет об этом, не нуждается в подробностях. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не был чьим-то физическим отцом, однако благодаря силе своего пророчества он стал отцом каждого, кто обрел духовность. Он является вождем и печатью всех пророков и избранников. До порога Всевышнего Аллаха может дойти только тот, на ком стоит его печать. Он полностью подчинен его сунне. Без подчинения ему и его шариату не будет принято никакое деяние и богослужение. Погибнет тот, кто отделится от него и не подчинится его шариату всеми своими силами. После него уже не будет никакой книги и никакого шариата, который был бы способен отменить или изменить его шариат. Не будет никакого дождя, подобно его дождю. Выйдет из круга веры тот, кто отдалится от его духовного дождя и подчинения священному Корану. Ни один человек не обретет успех, пока полностью не подчинится его шариату. Заблудшим станет тот, кто оставит даже одно самое малое его наставление.
Ничего не значит тот, кто притязает на сан пророка и верит в то, что он не получил воспитания Мухаммада избранника, на который является наилучшим творением из всех творений Всевышнего Аллаха. Погибнет тот, кто не верит в то, что Священный Коран является печатью всех книг. Присоединится к неверным и развратным людям тот, кто притязает на сан пророка и при этом считает себя выходцем не из его народа. Он не верит в то, что все это было даровано ему из изобилия посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он не верит в то, что является плодом из сада посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он не верит в то, что является каплей духовного дождя посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он не верит в то, что является одним из лучей света посланника Аллаха. Такой человек является проклятым. Пусть будет прокляты его последователи, его подчиненные и все, кто помогает ему. Он не проклинает себя и членов своей общины. Это значит, что он больше всех обрел процветание от посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он обрел сан не законодательного, а подчиненного пророка только благодаря тому, что полностью подчинялся ему. Обетованный Мессия мир ему изрек: «Теперь под небесным сводом для нас нет никакого другого посланника, кроме Мухаммада избранника, мир ему и благословения Аллаха. Нет никакой книги, кроме священного Корана. Не свергает себя в ад тот, кто противостоит этому». Обетованный Мессия мир ему во многих местах раскрыл суть понятия «печать пророков». Он изрек: «Если бы мусульмане продолжали поступать согласно истинной религии и были повинующимися посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, то не было бы никакой необходимости в моем пришествии». В одном месте обетованный Мессия мир ему изрек: «Из мирских вещей появление печати пророков подобно тому, как луна из первичной фазы, когда она является хиляль, молодым месяцем, вступает 14 числа лунного месяца в фазу Бадр, полной луны, и достигает своего совершенства. Те люди, которые верят в то, что Всевышний Аллах вынудил завершить пророчество, говорят, что не следует ставить посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, выше Юнуса бин Маты. Они не поняли сути этой истины. Они абсолютно не осведомлены в превосходстве и совершенстве святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Несмотря на свое незнание и глупость, они обвиняют нас в том, что мы отрицаем печать пророчеств. Что мне сказать этим больным людям и как мне сочувствовать им? Для чего было необходимо мое пришествие, если бы они не пребывали в таком состоянии и не отошли от истинного ислама? Состояние их веры невероятно ослабло, и они абсолютно не осведомлены о целях и значении ислама. Иначе нет никакой причины враждовать с обладателями истины и в результате этого стать неверным. Одним словом, называя мусульман неверными, они сами выводят себя из круга ислама. Относительно этого существует хадис посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посредством этого они сами подпадают под обвинение. Поэтому, проявляя сочувствие по отношению к людям, приносящим свидетельство веры, мы говорим им: будьте милосердны по отношению к своему состоянию. Размышляйте и думайте, чего желает от вас Всевышний Аллах. Я привел вам некоторые цитаты из Писания обетованного Мессии мир ему. Как было бы хорошо, если бы они стали причиной для наставления благородных мусульман, и они поняли бы, в каком состоянии они находятся, вместо того, чтобы обвинять нас. В парламенте Пакистана было принято решение внести поправку в закон. После этого один из членов парламента выступил с подстрекательной речью. Этим он вызвал ярость и негодование не только членов парламента, но и всего народа Пакистана. Своими действиями он поднял смуту с целью поднять весь народ против Ахмадията. Этим он хотел также доказать, что является патриотом своей страны. Он сделал это ради обретения новой политической жизни. Однако другие разумные политики и журналисты, обладающие благородной натурой, выразили по отношению к этому свою ненависть. Мусульмане Ахмади не должны терять надежды. Они должны знать, что в Пакистане еще остались благородные люди,
который всегда поднимает свой голос против любой несправедливости. Уже появились некоторые люди, которые стали описывать истинные события и факты. Они сообщили об истинной сути этих обвинений. Этот член парламента сказал, что их ревность не позволяла им изменить в университете название факультета физики имени Койди Азама на имени Абдус-Салама. Он сказал, что это происходит по той причине, что Абдус-Салам не верил в печать пророков и был неверным. Он должен задуматься, ведь тот, кто переименовал факультет, был премьер-министром от его собственной партии, и более того, он является руководителем этой партии, его тестем. Почему он не проявлял свою ревность в то время, когда его тесть переименовал факультет? Он стал говорить об этом только тогда, когда эту партию стали обвинять муллы. Он нашел только один способ для спасения своей партии, и этот способ заключался в обвинении Ахмадията. Что касается мусульман Ахмади, то нам все равно, переименовали они этот факультет или нет. В день переименования дети доктора Абдус-Салама написали письмо премьер-министру Пакистана, но они до сих пор так и не дождались ответа. В этом письме они выразили свое удивление относительно того, что этот факультет был переименован и стал называться именем их отца только спустя 20 лет после его смерти. В этом письме они также написали о том, что, несмотря на это, закон Пакистана до сих пор называет их отца неверным. Они написали о том, что у их отца это вызывало большую боль, но, несмотря на это, их отец не отказался от гражданства Пакистана, хотя такие государства, как Италия, Индия и Великобритания предлагали ему гражданство. Он говорил, что всегда оставался и останется верным Пакистану. Он говорил, что всегда будет стремиться работать на благо Пакистана. В этом письме было написано, что они являются мусульманами и связаны с Ахмадийской мусульманской общиной только ради угождения Всевышнему Аллаху. Они написали о том, что верят в обетованного Мессию, мир ему, и что в Пакистане их права ущемляются. Они написали, что не рады этому переименованию и объявили о том, что не имеют к этому никакого отношения. Такой была реакция детей доктора Абдус-Салама. Если власти Пакистана желают переименовать название этого факультета, пусть сделают это с радостью, поскольку это не повлияет как на семью доктора Абдус-Салама, так и на всю общину. Второе, о чем говорил этот член парламента, это о том, что нельзя брать в армию членов Ахмадийской и мусульманской общины. Однако история Пакистана свидетельствует, что все мусульмане Ахмади, служившие в армии, жертвовали своими жизнями ради блага страны. Обычно своими жизнями жертвуют солдаты и младшие офицеры. Однако мусульмане Ахмади, дослужившиеся до звания генерала, воевали в первых рядах и обрели мученическую смерть. Сейчас об этом стали говорить в пакистанских СМИ. Стали говорить о мученических смертях генерала Афтара, генерала Али и генерала Ифтихара. Этот член парламента тоже служил в армии и дослужился до ранга капитана. Затем он стал зятем премьер-министра и покинул армию. Он стал делать политическую карьеру и стал собирать деньги. Если бы он действительно страстно любил Пакистан, он остался бы в армии и должен был пожертвовать своей жизнью ради блага страны.
Мусульман Ахмади обвиняет также в нелояльности по отношению к своему народу и своей стране, однако я могу с полной убежденностью сказать, что все мусульмане Ахмади в Пакистане верят в то, что любовь к своей родине является частью их веры. Все они готовы пожертвовать своей жизнью и своим имуществом ради своей страны. Они не подобны тем людям, которые только выступают с докладами ради своего карьерного роста в политике, поскольку мы не имеем никакой связи с политикой. Мы из тех людей, которые жертвуют своими жизнями ради религии. Мы от всего сердца верим в то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков. Мы готовы отдать свои жизни ради сохранения его чести, иншаллах, если Аллаху будет угодно. Мы всегда готовы к этому. Обязанностью у каждого мусульманина Ахмади Пакистана является то, что он должен возносить мольбы за свою страну, ради которой многие мусульмане Ахмади пожертвовали своими жизнями. Пусть Всевышний Аллах убережет эту страну от тех злых лидеров, которые отдали предпочтение своим личным интересам, а не благу страны. Пусть Всевышний Аллах ведет Пакистан в когорту свободных и уважаемых стран. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله